Всем привет, это новый выпуск. Я тут уже четверочку использую по назначению, как можете заметить. Она у меня тут до талого загружена. Сейчас надо будет доехать до гаража, все это дело разгрузить. Плюс сегодня будем заниматься техничкой на четверке. Как я говорил в предыдущем выпуске, есть вопросы, такие как тормоза, дворники. Ну, в общем, сейчас долетим до гаража, я вам все покажу и расскажу. Улицы давят на нас. Пацаны любят, когда лютый бас. Девочки крутят, качают свой таз. Пацаны курят и так каждый раз. Я в предыдущем выпуске говорил, что какие-то странные звуки при повороте руля. Вот именно вот эти вот звуки. Я не знаю, что это. Я разбирал, смотрел, думал, может, пружины цепляет или еще что-то. Хрен знает. Вывешивал тачку, все нормально. Ничего, короче, не скрипит, не стучит. Как только ты машину спускаешь с домкрата, то есть делаешь, нагружаешь машину, сразу появляются звуки. Есть подозрение, что это шаровые. Не знаю, сейчас чисто ради эксперимента заеду, куплю шприц с иголкой, чтобы набрать туда масло, и потом, получается, в шаровые вдавить. Фиг знает, что поменяется, что не поменяется. Короче, будем искать сейчас эту проблему, потому что ездить так нереально вообще. Настало время маслать Жигули. Вчера съездил в автозапчасти, прикупил себе ремкомплект передних суппортов. То есть здесь резиночки, манжетики, левый, правый суппорт. Это тоже нужно будет сегодня поменять. Это я уже, как говорил, купил шприц. Плюс ко всему я еще купил прокладку бензонасоса. Где-то она вот тут лежит у меня. Ну, насколько я знаю, под бензонасос идет две прокладки, одна тонкая, другая толстая, поэтому с этими делами надо тоже тонко устанавливать, потому что потом может моросить тачка. Я, правда, не помню, где стоит тонкая прокладка, а где толстая. Когда разберу, там уже будет видно. Еще раз повторяю, и вот именно с прокладками там нельзя накосячить, потому что тачка будет нестабильно потом работать. Я как-то уже сталкивался с такой херней и как бы натрахался вот посюда, поэтому вот с этими делами надо быть аккуратным и не забыть, что где стоит. Я тут уже поддомкратил жигу, разобрал левое колесо, и смотрите, что я здесь нашел. Такого быть не должно. Видите, как стоит пружина, то есть она, получается, цепляется за стакан. Вот тут даже пружина уже согнула немножко стакан. И, как я понимаю, когда, естественно, нагрузка на машине есть, пружина еще сюда выходит и, соответственно, бьется об стакан. Поэтому так быть не должно. Сейчас откручиваем верхний рычаг, пытаемся поправить пружину, потому что она стоит не по замкам. Замок находится с этой стороны, а конец пружины с этой стороны. Я предполагаю, что это фигня из-за этой резинки. Ее либо надо вытащить, либо нормально закрепить. Короче, сейчас будем разбирать и смотреть, что с этим можно сделать. По поводу бензонасоса. Бензонасос, как можете видеть, не знаю, будет видно, не видно. Вот тут вот на поддоне, тут все, короче, в бензине. Так ездить нельзя, потому что это небезопасно. Он где-то снизу подтекает чуть-чуть, и уже вот такая вот лужица. Так что сейчас сначала разберемся с пружинами, а потом пойдем менять прокладку бензонасоса и посмотрим, что с дворниками. Смотрите, в каком состоянии резинки на направляшках. Поэтому я еще удивляюсь, почему у меня ведет тачку при торможении. Потому что тут все закисло. Это надо сегодня обязательно тоже разобрать все. Фу, как я не люблю разбирать вот такие вот старые детали, которые давно не разбирались, потому что это действительно тяжко. Сейчас, наверное, не получится подвинуть пружину. Скорее всего, по-любому придется стап откручивать, чтобы все это дело передвинуть. Да, походу придется стап откручивать. Да, без снятия стаба, короче, не получится ни хера. Хотел, так сказать, наебать систему, но не получилось. Я тут думал, что получится обхитрить систему, но походу нет. Не получается мне никак провернуть здесь пружину. Походу придется 100% сейчас откручивать аморт, или вы хотя бы приоткручивать, чтобы спустить еще чуть ниже рычаг, потому что стап я открутил, смысла от этого никакого. Я все-таки решил не идти легким путем. Нашел у себя стяжку пружин, сейчас будем стяжкой стягивать. Вроде что-то получается, но это, конечно, все опасно. Или вообще ничего не получается, потому что стянулась она только с одной стороны. Провернуть, походу, не получится. Идем откручивать аморт из-под капота. Наконец-то я это все дело разобрал. Собственно, пружина у нас должна теперь стоять вот так вот. Резинку я снимать не буду, потому что там получится, что пружина будет чисто об голый стакан биться. Оставим ее так. Здесь все по замкам выставил. Сейчас домкратом эту сторону подниму, чтобы все это можно было прикрутить. И будем дальше собирать. Вот такая у меня конструкция получилась. Все четенько, по замочкам. Здесь пружина в замке. Здесь пружина никуда не трется, не упирается.
Все четенько. Ну, конечно, есть подозрение, что он может слететь с этой резинки, но надеюсь, что не слетит. Приходится вот так вот подпирать обычным домкратом, чтобы состыковать потом верхний рычаг шаровый. Все так хорошо закручивалось, собиралось, но это же Жигули, ничего нормально не бывает. Сорвалась, короче, гаечка здесь с одного болта шаровой, поэтому сейчас иду подбирать гаечку. Надеюсь, найду, а то последний раз я в гараже себе искал такую гайку, найти не мог. Но видите, там вообще резьбы уже нету, потому что эти болты, скорее всего, какие-то в обычном, не знаю, строймагазине, может, покупались, собирались. Они одноразовые, в принципе, всегда срываются, когда разбираешь шаровую. Так что, пацаны, покупайте сразу нормальные болты, чтобы по 30 раз потом в магазин не бегать за ними. Я все уже собрал, так что сейчас буду ставить колесо, собирать все это, прикручивать. Прокачусь здесь по гаражу, посмотрю, будет скрипеть с этой стороны или нет. Надеюсь, что скрипеть больше ничего не будет и проблема решена. Если нет, то будем копать куда-то глубже. Прокатился я, значит, проверил. Звука стало, конечно, поменьше этого хрустящего, но все равно он не ушел. Есть у меня такое подозрение, что это что-то с суппортами, а именно из-за того, что они клинят. Поэтому погнали разбирать суппорта, там будет видно. С другой стороны, пацаны, на самом деле это глупо, то что этот скрип из-за тормозов, именно из-за суппортов. Потому что, как бы, сейчас ты диск крутишь, никаких звуков нету. Но здесь косяк такой, я вижу то, что диски повело, потому что они немного кривые, в принципе, бьют тормоза. Но все равно обслужить, как бы, вот эти вот направляшки было бы неплохо. Поэтому давайте сделаем. Вряд ли что-то изменится. Не знаю, самое последнее, то, что может быть, это все-таки из-за этой резинки все это дело скрипит. Ну, фиг знает, без резинки тоже ставить не вариант. Короче, не знаю, буду пытаться найти причину. Сейчас давайте пока заниматься суппортами. Колодочки, кстати, вообще бодряком еще менять не нужно. Так, что у нас тут обстоят дела? Ну, здесь, естественно, порвано все это дело. Здесь тоже надо менять, но это будет очень тяжело поменять. Да, состояние, конечно, суппортов не очень. Так, направляшки у нас в каком состоянии? Ну, направляшки, в принципе, еще не совсем плохо. Побегают. Вот здесь даже смазочка еще есть. Но резиночки сейчас поменяем. Так, сейчас наденем сначала резиночку сюда, чтобы все было четенько. Так, теперь берем смазочки вот так вот. Не жалеем. Лучше много, чем мало. Чем больше, тем лучше. Вот туда. Оп, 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 оп. Теперь точно ничего клинить не должно. Все должно быть по кайфу. Теперь второй. Второй у нас такой немного ржавенький. Или в смазке, не пойму. Сейчас где-то у меня тут щетка по металлу была. Об щетку почистим. И в принципе будет нормально. Пацаны, тормоза надо обязательно обслуживать, потому что это наша безопасность. Не дай бог что, конечно. Поэтому за этими вещами нужно следить. Все уже поменял, все собрал. Теперь тормозульки четкие. Правда, я намучился с этим цилиндром тормозным. Вообще жесть, то что аж забыл все снять. Ну, верьте на слово. Все поменено, все четко. Надеюсь, клинить не будет. Ребят, хочу вас очень сильно попросить, как и в предыдущих выпусках, напишите, пожалуйста, комментарий по поводу этого видоса. Не знаю, пожелайте удачи. В общем, что-нибудь напишите, чтобы мои видосики продвигались. Ютубчик их рекомендовал. Благодаря вам за последние 2 видоса мне пришло хорошо подписчиков. Плюс улучшилась вообще статистика. Появилось больше просмотров. Так что спасибо вам большое. Сейчас попробуем еще один вариант, о котором я говорил в начале видоса. Наберу сейчас какого-нибудь маслица, то, что у меня тут есть, и зальем в шаровые. Посмотрим, поменяется звук, не поменяется. Фиг его знает. Но надеюсь, что все будет четко. Делаем чуть-чуть где-нибудь там дырочку. Оп. И туда маслица. С левой стороной разобрался, вроде бы все сделал. Не знаю, будет скрипеть, не будет скрипеть. Все будем проверять потом, потому что уже темнеет. Надо еще сделать, успеть правую сторону, обслужить суппорт. Короче, времени мало, по темноте работать не хочется. Если что, придется продолжать завтра. Смотрите, я вам сейчас небольшую приколюху покажу. Я, конечно, удивился над этим. Так. Смотрите на рулевую трапецию, когда поворачиваешь руль направо до конца. Опа! Почему-то трапеция задевает за выхлоп. Кто бы, конечно, мог подумать, что с правой стороны с пружиной будут такие же проблемы. Естественно, здесь пружина тоже стоит неправильно. На стакане уже ямочка от пружины. Короче, неправильно стоит. Здесь не в замке. Здесь снизу тоже не в замке. Суппорта тоже надо обслуживать, потому что здесь тоже все резинки потресканные.
Короче, давайте заниматься. Направляшки смазал, резиночки поменял. Смысла снимать, как я это все разбираю, собираю, нету, потому что вы видели, как я это делал с этой стороны, поэтому буду показывать по итогу уже, когда все будет сделано. Ставим сейчас направляшки и, наверное, буду заниматься пружиной. На этом суппорте резиночка в хорошем состоянии, так что ее менять не буду. Продолжаем маслать «Жигули». У меня уже следующий день. Вчера быстро стемнело, и я поехал домой. Дома посидел, подумал, что может быть, почему этот хруст, стук, треск, непонятно откуда вообще идет. И что-то подраскинул мозгами. Есть у меня такой вариант, то, что это либо этот звук издает стабилизатор, либо того хуже. Я спрашивал у своих подписчиков в телеге, мы там посоветовались, что кого мне тоже подкинули вариков. То, что это может быть лонжерон, где крепится рулевой редуктор, то, что он треснул. Не знаю, сейчас будем загонять на яму, смотреть, но я надеюсь, что лонжерон не треснул, потому что мне не хочется делать всякие эти сварочные работы. Это плюс деньги, плюс время, короче, это мне не нужно. Но зато я вчера узнал то, что у меня правое переднее колесо держится на двух болтах, ступится под замену. Здесь резьбы нету, здесь тоже резьбы нету. Ездить так, естественно, нежелательно. Ну, где-нибудь недалеко можно передвигаться, как я это делаю, до гаража езжу. А когда я гнал эту тачку, я на ней ехал 100, 110, прикиньте, вот с такой скоростью на двух болтах колесо держалось. Да, капец. Почему об этом продавец не сказал, неизвестно. Так что можно считать, за вчерашний день я сделал только тормоза. Тачка теперь тормозит отлично. До этого, когда тормозил, ее вело то влево, то вправо. Теперь, когда тормозишь, тачка останавливается ровно. Но есть один минус, надо менять тормозные диски, потому что они кривые, прям жестко какие кривые. Ну, сейчас начнем с маленького, загоняем на яму, смотрим, и дальше будет понятно, чем будем заниматься сегодня. Bitti bastard. Sen diz bitti bastard. Есть мне альба, оставь там это. Твой план, что все это заработало. Хочется моды и снялся в тараканы не спят давно. Давайте приступим к осмотру автомобиля, но можно уже дальше не осматривать, потому что я нашел причину. Как же я не хотел, чтобы это был лонжерон. Видите, тут есть трещинка. Скорее всего, из-за этого эти все звуки и идут. Жалко, там некому сверху подергать рулем. И, может быть, здесь даже будет слышно. Ну, короче, это не есть гуд. Это надо ремонтировать, разбирать. Бля, как я не хотел этим заниматься. Здесь не такая уж и большая трещинка. Это как раз-таки накрепление нижнего болта. Вот этого. Я вчера их тоже все подтягивал. Этот болт почему-то был ослаб. Ну, я что-то не придал этому значению, но теперь буду знать, почему он прослаб. Теперь посмотрим здесь. С этой стороны у нас лонжерон в нормальном состоянии, никаких трещин нету, все четенько. Смотрите, даже поддон сухой. Обычно на жигах он у всех мокрый, обоссанный, а здесь сухой. Не знаю, что с этим делать, надо по-хорошему все это варить. Знаю то, что продается какое-то усиление лонжерона. Может быть, его купить, поставить, но фиг знает. Надо, в общем, все это снимать дело, проваривать. И тогда будет гуд. Причем заметьте, с этой стороны, где крепится гайка с шайбой, тоже все это дело треснуло. Снимаю сейчас на другую камеру, чтобы было более видней, понятней. Я, конечно, не сильно уверен, что это звук именно из-за того, что треснул лонжерон. Поэтому 100% не могу говорить об этом. Это все нужно проверять, смотреть. Но в одного я, конечно, сейчас это не могу сделать, потому что по-хорошему надо, чтобы кто-то сел за руль, покрутил рулем, а я снизу с ямы уже посмотрел, там может быть что-нибудь видно или слышно будет. Рулевая тяга с правой стороны при повороте руля налево или направо цепляет за штаны. Соответственно, это, в принципе, типа распространенная проблема. Это значит, что штаны здесь менялись, они уже стоят не родные. И это просто такое качество детали. Не знаю, сейчас тупо возьму молоток, что-нибудь еще там подзамну, чтобы ничего не закусло, чтобы все четко, короче, поворачивалось. Потому что это может очень плохо кончиться. В один прекрасный момент руль просто там закусит, останется. Не дай бог, когда ты будешь катать стрит, это произойдет. Короче, это стрёмная тема. Я такое встречал уже, поэтому лучше это сейчас сделать. Вот смотрите, рулевая тяга цепляет за штаны, вот тут немного уже протерло, надо чуть-чуть это буквально подзамять, точнее это не рулевая тяга за штаны цепляет, а гайка ее, вот именно гайкой все это протерлось, поэтому надо либо молоточком, либо чем-то еще сейчас подогнуть, чтобы она четко проходила и не было никаких закусываний в поворотах. Приступаем к ремонту штанов, поставлю камеру где-нибудь вот тут, не знаю, будет вам видно, не будет, ну так, чтобы суть имели. Короче, берем молоточек. Берем еще один молоточек, все это дело подставляем вот так вот. Надеюсь, ну вам, наверное, не видно. И набиваем. Вот чуть-чуть подмял. Надо, наверное, еще сверху чуть подмять.
и будет вообще идеально. Колхозно, конечно, но что я могу сделать? Покупать новые штаны смысла нету, такая же хрень будет. Так что приходится только такими способами выходить из положения. Пришла тут ко мне помощь, чтобы покрутить рулем, чтобы точно убедиться, что это дело в рулевом редукторе. Сейчас смотрим на рулевой редуктор и слушаем, что будет происходить. Давай. Слышите звуки? Ну-ка, побольше крутани его. О, вот как раз таки, когда едешь, эти звуки еще сильнее становятся. Видите, да, как все это дело тут ходит. Ну-ка, попробуй до талого выкрути руль. Теперь в другую сторону. Короче, печально. Вжимает так нормально. Но снизу ничего не слышно, слышно в основном сверху. О, есть какие-то звуки. О, как раскрылось. Короче, надо в срочном порядке это делать. Ну-ка, теперь направо до конца руль выкрути. Я хочу посмотреть, цепляет ли у меня за штаны. Давай, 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 давай. Давай. Давай обратно. Обратно. Все четко, с этой проблемой разобрался. Здесь ничего не цепляет. Сейчас будет еще одна проверка. Рулевой редуктор это или нет. Вот так вот посадил человека. Сейчас он будет слушать, откуда идет звук. Начинаем тест-драйв. Говорят то, что этот звук издает не рулевой редуктор, но все равно его нужно делать. Говорят то, что вот откуда-то отсюда идет звук. Ну, я не знаю, в чем уже это может быть проблема. Единственное, что у меня может быть подозрение, то, что вот в пружине и в той резиновой проставке. То, что что-то как-то не так, оно там крутится, трещит. Короче, я хер его знает, как искать уже эту проблему. Но может быть аморт, может действительно стаб. Не знаю, сейчас попробую стаб открутить. Может быть дело в нем. Я тут уже весь вымотался. Я уже и стабилизатор снимал. Уже что только не делал. Уже вывесил тачку спереди. Поснимал все колеса. Все проверил. Короче, не знаю я в чем проблема. Откуда этот скрип. Значит, все-таки этот скрип идет от рулевого редуктора, просто он так передается, то, что отдает в крыло, в общем, и нифига не от него звук, фиг его знает. Сейчас, конечно, еще посижу, поковыряюсь, может быть, найду проблему, но вряд ли. Надо, короче, ехать варить лонж. Жигули начинает потихоньку давать конкретно в рот. Хотел сейчас поменять прокладку бензонасоса, но я так понял, что я купил не ту прокладку. Короче, смотрите, вот тут вот получается где крепление бензонасоса, то есть у блока стоит одна прокладка, здесь идет эта пластиковая штука, где стоит шток, получается, и здесь идет тоненькая прокладка. Я как раз таки купил тоненькую прокладку, потому что здесь стоит чуть толще, у блока стоит прокладка чуть толще, а здесь стоит тоненькая прокладка. Если, короче, все это дело перепутать, неправильно поставить, насос тоже будет работать не так. Там же есть определенный миллиметраж штока, насколько он должен там выходить. Короче, вся вот эта вот фигня, если интересно, погуглите. Придется ехать опять в автозапчасти и покупать уже, наверное, полный комплект этих прокладок. Подведем итог сегодняшнего и вчерашнего дня. Что я сделал по жиге? Ни хера, собственно, не сделал. Обслужил только суппорта. Ну и, в принципе, все. И остальное время я чисто просрал на то, чтобы найти, откуда скрип. Так его и не нашел. Но еще я сделал, чтобы рулевая тяга не цепляла за коллектор. Так, пацаны, решил я пойти немного хитрым путем. Почему я сразу не додумался так сделать? Задомкратил, получается, домкратом за рычаг. И теперь смотрим, откуда идет звук. О! Как раз таки звук очень похожий на то, что происходит в движении. И этот звук идет у нас от рулевого редуктора. Да? Вот любая нагрузка на колесо, и идет этот звук. Вот до определенного момента он есть. Здесь уже не так много звука. Так что проблема найдена. Надо ее решать. Я по ходу дела сегодня никуда не уеду. Начал собирать правое колесо. Из 4 резьб осталась, короче, одна. Сами понимаете, на одном болте ехать очень плохая идея. Надо еще и ступицу покупать. Что-то мне прям не нравится. Слишком много дел по жиге появилось за один день. Что по кайфу, то и делаю.
Хотел чуть-чуть отъехать буквально, и все, колесо вышло из чата. Получился вот такой вот видосик, немного, конечно, не информативный, но зато я смогу их почаще выкладывать на каналчик, как вы и просили, почаще видосики. Так что есть, то есть. В следующем выпуске будем заниматься остальными косяками. Надо съездить купить ступицу, найти, где заварить рулевой редуктор, плюс разобраться с ручником. Короче, дело еще дохерища, на несколько выпусков точно будет, а там уже, наверное, будет и снег. Так что всем спасибо, кто досмотрел данный видос до конца. Подписывайтесь на канал, нажимайте колокольчик, подписывайтесь в мой телеграм, ссылочка на него есть в описании. Туда я выкладываю все раньше, чем на ютубчик. И до новых выпусков.